Друзья, в этом ролике мы разберем, как снять защемление седалищного нерва при помощи упражнений. И мы вам обещаем, что досмотрев это видео до конца, вы совершенно по-другому начнете относиться к этой проблеме защемления седалищного нерва и узнаете о главной его причине. Но перед тем, как мы начнем, я попрошу вас поставить лайк этому видео, потому что это помогает нам, это мотивирует нас создавать хороший качественный контент, чтобы вы становились более здоровыми. Итак, защемление седалищного нерва. Оно ощущается как боль, которая распространяется из области ягодицы, идет в вашу ногу, тянет, дает сильную боль, особенно ноющую, ближе в ночное время или во время работы сидя. И вы же наверняка хотите узнать, что вам с этим делать. Ну что, друзья, не будем сильно долго тянуть, пойдемте делать упражнения. Для многих боль в ягодице или ноге является изнурительной и заставляет интуитивно выполнять те или иные упражнения, например, различные растяжки. Что можно сказать о складке, которую очень часто пытаются делать? Да, но мы не рекомендуем выполнять такую историю, особенно с рывками, как нас учили в школе, да? Почему? Потому что, условно, нерв защемлен, механическое есть повреждение, вы тем самым можете усугубить ситуацию, поэтому с этим очень осторожно. На самом деле не все прям вот так, как я говорю, в конце вы узнаете об истинной причине такого состояния, но делать такое движение, и особенно через боль, не стоит. Вообще, сильная боль во время любого движения или упражнения в острой стадии является ограничителем. Мы за нее не заступаем. Павел Дмитриевич, а может тогда в баньку, в сауну надо сходить или в бассейн? Тоже нет. Лучше не пробовать каким-то таким образом снять боль, потому что идет воспалительная реакция, и тепловыми процедурами или каким-то агрессивным воздействием мы можем усилить и боль, и воспаление. Итак, еще для того, чтобы вы хорошо понимали механику упражнений, почему то или иное действие вызывает боль, что хочется сказать, что наша нервная ткань, она вся друг с другом взаимосвязана. И вот все волокна, вот эта резинка, это наш нерв, они идут вот так вот до спинного мозга и даже до головного мозга. Поэтому, когда мы выводим ногу вперед, каким-то образом натягивается весь нерв и возникает боль. Если в этот момент еще дополнительно голову согнуть, то мы получим максимальное натяжение. Да, нерв у нас соскочил. Вот. И тем самым мы усилим боль. Поэтому многим пациентам как раз больно выполнить наклон вперед, особенно с отведенной вперед больной ногой. Вот в такой позиции, когда ногу подгибаете, Кирилл Дмитриевич, мы будем получать уменьшение натяжения нерва и облегчение симптомов. И этот принцип нейродинамики в том числе, он ляжет в основу некоторых упражнений сегодня. Нужно понимать, что упражнения, которые мы сегодня с вами разберем, абсолютно простые, они подойдут почти каждому. И что мы будем здесь учитывать, так это интенсивность боли и, в принципе, возможность выполнить то или иное упражнение. Выстроим мы их с точки зрения прогрессии, от самого простого к более сложному. Ну что, поехали уже разбираться. Упражнение 1. Мы ложимся или уже лежим. Лежать можно на самом деле где угодно. И, как правило, в самую острую фазу лежать удобнее всего на боку, противоположным от места, где эта боль находится. И согласно тому принципу нейродинамики, про который мы только что вам рассказывали с Павлом Дмитриевичем, нам нужно выполнять то натяжение в одну сторону нерва, то натяжение его в другую сторону. Это, в свою очередь, позволит участку, который оказался в этой области раздражен, воспален и сдавлен, постоянно перемещаться и питать наш нерв, грубо говоря. Вот. И мы так и будем выполнять. Что же? Мы выполняем разгибание ноги, носочек тянем на себя, и в этот момент чувствуем натяжение по задней боковой поверхности бедра. Да, но при этом постарайтесь отконтролировать эту боль так, чтобы она была терпимая. И вы заметите, если первые фазы выполнения этого упражнения, первые минуты, боль будет той же самой, то если вы будете выполнять это упражнение на регулярной основе, в течение даже одного выполнения, 5 минут, облегчение придет. И именно для этого данное упражнение вы будете делать как можно чаще в течение дня. По 5 раз в день, по 5 минут. Это позволит снять ту самую боль. Чтобы нам еще больше выполнить это самое скольжение нерва, мы будем добавлять к нашему движению ногой еще и движение головой. И в момент разгибания ноги мы будем еще дополнительно сгибать голову к ноге. Это усилит натяжение. Попробовав этот вариант, посмотрите, чувствуете ли вы это самое натяжение, насколько оно выражено. Если вы считаете, что в целом ощущения вполне себе комфортные, допустимые, давайте попробуем следующую вариацию. Итак, мы оказались уже лежа на спине, и вы уже заметили, что ноги находятся вблизи стены. Мы ногу, которая оказалась подвержена защемлению седалищного нерва, забрасываем на стену. Эта дополнительная опора позволит вам выполнять разгибание в ноге и сгибание без особого труда. Потому что есть варианты, где рекомендуется накинуть петлю, какое-нибудь полотенцем за ногу и руками тянуть ногу на себя. Но для многих это, в принципе, оказывается не совсем удобным. И представьте, руками тянуть ногу в течение нескольких минут, не очень-то и хотелось бы. Мы попробуем с вами обойтись вариантом со стеной. Вам нужно будет ногой скользить по стене и носочек тянуть на себя. Стоит сказать, что у концепции нейродинамики есть очень много вариантов. Мы берем лишь парочку конкретных из них, которые, на мой взгляд, могут вам помочь. Вот мы выполняем это движение, проверяем, есть ли натяжение в момент разгибания ноги, и дополнительно к этому, собственно, движению мы сгибаем опять нашу голову
Мы натягиваем нерв, мы его перемещаем в нашем узком самом пространстве. А сколько времени или как часто делать? Я бы рекомендовал как можно чаще это делать. Но средний интервал, который рекомендован всем, это от 3 до 5 раз в день по 5-10 минут уделять на нейродинамику. Можно за одно повторение, вот за один такой подход, делать от 1 до 2 минут совершенно спокойно и ориентироваться на интенсивность боли. Если она остается в пределах 4 баллов и она притупляется по мере выполнения упражнения, значит вы на верном пути. Ну, теперь мы переходим уже в положение сидя. Оно достаточно удобное просто потому, что его можно везде использовать, там, и на работе, если у вас это прям активно ощущается. Первое, что мы будем делать, это разгибать коленный сустав и носочек тянуть на себя. А чтобы усилить это самое натяжение, мы будем сгибать голову к нашей ноге. То есть все загнули, разогнули. Именно этот вариант – это концепция натяжения нерва. Но мы еще можем выполнить скольжение нерва. А оно выполняется, когда ногу мы разогнем, и весь нерв сместился сюда, а голову в этот момент разогнем. То есть мы здесь усилили натяжение в ноге, а здесь расслабили. Если запутались, можете отмотать видосик назад и посмотреть жгут резиновый, где мы показывали вот эти вот моменты натяжения. И еще раз, если мы голову согнули, то мы натянули нерв сюда, а ногу мы сгибаем. И тогда натяжение в ноге пропало, а в шее усилилось. То есть мы постоянно пытаемся скользить нашим нервом то выше, то ниже. Я как говорю заморочено, да? Не, нормально. То есть два варианта. Первый, мы натянули полностью нерв, а второй натянули. Я хочу сделать заход, что если вам капец прям больно натягивать, то можно больше делать именно скольжение, а потом перейти обратно к вот этому натяжению. Мне кажется, понятно все. Все понятно, значит. Ну и стоит сказать, что не у всех дома есть кушетка или какое-то возвышенное положение. Вы также можете делать это упражнение, просто сидя на стуле, вы подкладываете руки под свое бедро, пытаетесь подсогнуться, и именно за счет подсунутых под ногу рук сделать такое положение ноги, чтобы она оказалась слегка подвешенной. А мы можем использовать, допустим, плотно свернутое полотенце. Совершенно верно, подушки, что угодно. Можно все это себе предоставить и выполнять все эти самые упражнения. Также, если вы считаете, что удерживать вам ногу на весу слишком сложно и хочется сконцентрироваться на этих ощущениях в ягодице, вы это можете сделать, если просто поставите рядом стул, диван, куда угодно, закинете нашу ногу и просто будете выполнять сгибание самой головы, и все. Сгибание головы, тяга носочка на себя. Все, что вы делаете, будет вызывать ощущения, те самые ощущения в ягодице. Не бойтесь перемещать корпус то больше вперед, то больше назад и ориентироваться на то самое ощущение. Вот и все. Конечно, упражнения для домашнего использования, для уменьшения и контроля боли – это, безусловно, хорошо. Но, досмотрев этот ролик до конца, вы поймете, что на самом деле не все так просто, и зачастую может потребоваться помощь квалифицированного врача-невролога. Именно такие специалисты работают в нашей клинике, каждый день мы трудимся и спасаем пациентов с этим мифическим диагнозом защемлением седалищного нерва. И почти всегда мы все-таки ставим корректную причину этого состояния. Поэтому, если вдруг вас беспокоят какие-то подобные симптомы боли в ноге, то вы можете смело обращаться к нам в клинику. Мы находимся в городе Санкт-Петербурге. Поэтому, да, пожалуйста, вот сайт наш будет в описании к данному ролику, можно перейти со всей информацией ознакомиться. Ну а теперь разберемся, как все-таки сделать растяжку в этой области, но безопасно, без всяких различных непонятных складочек. Можно оставаться в положении сидя и просто ногу одну закинуть выше колена противоположной ноги. Постарайтесь сохранить вашу спину более-менее в нейтральном положении, упираясь рукой в колено, вызывайте то самое натяжение в области ягодицы. Дополнительно можете усиливать эти ощущения, если будете делать небольшие такие наклоны, накаты корпусом вперед. Если же вы считаете, просто проверили, не можете закинуть ногу на колено другой ноги, давайте покажу вам, как сделать облегченную вариацию. Вы просто ложитесь спиной возле стены, ногами к стене, вот так вот, да. И за счет того, что вы ногами упираетесь в стену, вот так, вы можете попробовать ногу также из этой позиции закинуть себе над коленом. И дальше порастягивать это самое место. Огонь. Но если вы считаете, что вы уже в этом достаточно поднаторели, можно взять и схватиться руками за вот эту ногу, которая не участвует в растяжке, и тянуть это самое колено к себе, к груди. Ну да, можно вообще еще прям за коленку вот так вот схватиться. Вот да. На растяжке будет. А можно попросить кого-нибудь сверху. Ну так как один раз, потому что потом поедем, скорее всего, по личку. Да. Если у вас дома не проживают массажисты, а самостоятельно размять точку, которая так сильно зудит, но очень хочется, вы можете использовать различного такого вида триггерные или мячики, теннисные мячи и попробовать это сделать в домашних условиях. Давайте покажем, Павел Дмитриевич, как нам можно это сделать. Достаточно просто подложить мячик под область, предполагаемого вот этого места болезненности и, найдя точку боли, попытайтесь на ней остановиться и подавить на нее в течение 1 минуты. Можете постепенно усиливать свое воздействие переносом центра тяжести на мяч, выполнение дополнительных движений с нашим бедром, ногой. Но я обязательно сделаю такую пометку. Если вам, в принципе, находиться на полу, ложиться или вставать, в силу возраста или болезни сустава, сложно опираться, держаться руками, вы то же самое можете выполнять, стоя возле стены, просто прислонившись тазом, ягодицами, прям к стене. Вот так. И еще одна подсказка. Если мячик постоянно убегает куда-то от вас, просто засуньте его в чулок, в колгот, не знаю, там, в носок какой-то длинный, и, придерживая его у себя,
вот так, через чулок, вы можете совершенно спокойно раскатывать точку боли и не бояться, что мяч куда-то убежит. Все, 1 минуту сделали, облегчили себе состояние. Еще одно упражнение, которое позволит улучшить кровоснабжение в области спазмированных мышц, это упражнение лежа у стены на боку. На самом деле лежать вы можете и на своем любимом месте, на диване или где угодно, но что вам нужно выполнять? Вы, сгибая ноги в коленях, в тазобедренных суставах, слегка приподнимаете ту самую ногу со стороны, где испытываете болезненность, и сохраняя ее вот такое параллельное положение относительно пола, вот так вот, не закручивая ни колено, ни стопу, просто вот так вот, параллельно. Делаем небольшое сгибание и разгибание. Никуда не торопимся, делаем все плавно, медленно. Амплитуда, заметьте, она небольшая. Все, вот прям потихонечку мы делаем. В этот момент что вы будете ощущать? Возможно, жжение, болезненность, утомляемость в области самой ягодицы, боковой вот этой части бедра. И это нормально. Мы, собственно, это и пытаемся с вами вызвать. Если вы чувствуете, что утомление вас одолевает, нога начинает трястись, или боль становится интенсивной, больше 4 баллов, ну просто сделайте паузу, отдохните и повторяйте вновь и вновь. Постепенно будете делать все лучше и лучше. Сколько раз? Всего нам достаточно сделать около 20 таких вот сгибаний. Но это не значит, что если вы начинаете только делать, вам прям кровь из носу, нужно сделать все 20. Пробуйте постепенно, от 8 повторений и более. Но делайте совместно с теми упражнениями как можно чаще в течение дня, например, 5 раз в день. По 1-2 подходика, по 20 повторений или по 1 минуте, если хотите, по времени. Упражнения, которые мы сегодня с вами разобрали, предназначены для острой фазы защемления седалищного нерва. Ну что, друзья, а теперь долгожданная причина той самой проблемы защемления седалищного нерва. Что стоит сказать, так это то, что на самом деле защемить седалищный нерв это почти нереально, потому что Этот нерв очень толстый, он с мизинец даже больше по толщине, в ягодице находится, проходит под грушевидной мышцей, и часто вот эта зона вызывает повышенный интерес всех людей около медицинской специальности, особенно часто массажисты любят там поставить синдром грушевидной мышцы и сказать, что вас нерв защемило. Но в 90, наверное, 9% случаев это грыжа диска в пояснице с развитием радикулопатии, потому что нервный корешок, который находится в спинномозговом канале, маленький, тоненький, и там костный канал, если грыжа выходит, то она легко вступает с ним в взаимодействие, там возникает и воспалительная реакция химическая, и механическое сдавление. Поэтому и важно называть вещи своими именами, потому что когда мы имеем правильный диагноз и представление о том, что болит, мы можем правильным образом лечить человека. И поставить правильный диагноз, конечно, должен адекватный врач-невролог. Пишите в комментариях, если это видео открыло для вас новое восприятие боли в седалищном нерве. Подписывайтесь на наш канал, здесь будет выходить много полезного и крутого контента. До новых встреч! Всем пока! На этом закончим ролик. На канале можете найти много интересных видео о пользе и вреде овощей и фруктов, а также о болезнях и способах их лечения. Поэтому прошу не забыть подписаться на канал и нажать на колокольчик. Еще буду благодарен, если поставите лайк и поделитесь роликом с родными и близкими.